Если чихнул к слову. Еще в XIX веке Даль внес в свою тетрадь запись: «Если к слову чихнул, значит истину сказал». Это поверье актуально и в наше время. Нередко можно услышать: «Видишь, правду сказал», если человек чихнул, рассказывая что-либо. Но суеверие касается не только этого. Если кто-либо постоянно обдумывает одну и ту же мысль или она пришла в голову внезапно и непосредственно перед чихом, значит мысль верна. Чтобы закрепить успех, можно мысленно или вслух пожелать себе всего наилучшего, после чего смело приступать к выполнению задуманного.